Вопрос от подписчика. Когда будет биткоин $1 000 000? Откуда я знаю? Я не знаю, потому что меня не интересует об этого. Но я думаю, это никогда не будет. Потому что же везде же вот такой же инфляция. Если, получается, будет миллион, это как 1 рубль или 1 песо стоит. Миллион, ты видишь миллион, но это ничего. Вот такой же будет. Как и сейчас. Раньше 1 песо это очень много, очень много уже хлеба. А сейчас 1 песо, вот такой же можно, только хлеб. Такой. Поэтому не ждать же. Это растут так. $1 000 000.